В нашій програмі традиційно говоримо про жінок, про яких неможливо мовчати. Вітаю! Це програма Успіх на шпильках. Наша сьогоднішня героїня власниця модного жіночого бренду Два льва Аліна Ворох. Аліна Ворог, співвласниця бренду Два льва. Компанія займається виробництвом жіночого одягу уже шість років. Мама Аліни започаткувала бізнес, а донька згодом підхватила цю естафету і почала успішно розвивати його в столиці. Моделі користуються величезним попитом. Тут найвибагливіші модниці задовольнять свій смак та потребу красиво вдягатися. Виражають різноманіття фасонів та ціна. Аліна каже, що завжди пропонує те, що сама хоче вдягати а у неї смак відмінний. Ще додає, що вона надзвичайно щаслива, адже поняття робота рівноправне з поняттям життя. Аліна, я вас вітаю. Добрий день. Ви багато років йшли до цього, щоб мати свою професію, свій магазин і займатися тим, що вам подобається. Чи відчуваєте ви тепер себе успішною? Наверно, можу сказати, що так. Да. Успешно є, конечно, к чему стремиться, ще многого нужно добиться, но на начальном этапе, на этом уровне и успешной, и счастливой. Потому что заниматься, вести одновременно и опт, и розницу, и иметь свои магазины, и открыть интернет-магазин, курировать, и вести всю работу по нему, контролировать. То для этого нужно много сил, и я стараюсь, поэтому я думаю, что у меня это с успехом получается. А вы знаете, прежде чем заниматься своим бизнесом, я, конечно, перепробовала много. Я работала в разных местах: и офис-менеджером, и секретарем, и начальником управления, и просто в продажах. Вообще, я сама филолог-переводчик по образованию. У меня несколько языков иностранных. Но, понимаете, работать сама на себя, быть хозяйкой собственного дела это всегда приносит І радості, і удовольствия. А як вам вдалося от, власне, започаткувати цей власний бізнес? Багато хто з жінок та навіть чоловіків мріє про це, та? але можна таке життя прожити, а цього не зробити. От, можливо, якісь внутрішні чи людські якості вам допомогли, чи рідні, чи ще? Як, от, як можете сказати? Ну, во-первых, потрібно різкнути, все-таки начати. Довжен бути какой то стержень внутренний. А во-вторых, э, свой, свой бізнес, которым я займаюся, веду вместе совместно с з мамою і з То Тобто ми працюємо на пару и, естественно, поддержка сімейна чувствуется. Капітал, який потрібно для початку, щоб якщо хтось з телеглядачів хоче після нашої програми зробити власне започаткувати цю справу, до якої руки не доходять, як завжди. Власне, скільки потрібно для того, аби от розпочати? Вы знаете, так трудно сказать именно, какой должен быть стартовый капитал, потому что наше производство начиналось с минимального. То есть это закупалось несколько, пару швейных машин, садилось две швеи. Мы сами занимались разработкой моделей, и сейчас в данный момент, хотя есть и модельер, и дизайнер, и закройщик, это просто было какое-то помещение чуть ли не в гараже, где это все... Расшивалась, готовилась. Вот сейчас, конечно, уже да, зарегистрирована торговая марка. Производство развивается успешно. Аліно, а скажіть, а чи відчули ви на собі кризу, як ну так звано багато всі про це говорять? І так далі, що люди почали заощаджувати, там менше купувати одягу, там і так далі? Чи наші українки? Меньше покупаются биооодеги. Вы знаете, ну, покупательская способность, конечно, упала чуть-чуть, естественно. А, может быть, женщины не покупают несколько вещей дешевых, но они купят одну, ну, хорошую. Но благодаря тому, что наши женщины в любом случае всегда должны выглядеть отлично, великолепно и красиво, то она может там хлеба не купить, но, например, блузочку новую себе на работу в офис обязательно возьмет. Алину, а властная, чему так назва? два льва? Ой, два льва. Это была сугубо моя личная идея. Дело в том, что мы работаем вдвоем с мамой, и мы обе львы по знаку зодиака. И именно, наверное, вот эта вот львиная харизма нам и помогает, и коллектив у нас именно вот как знаете, как прайд. То есть вот всем, кто с нами, должно быть хорошо. И вот по такому принципу мы работаем, и, наверное, вот этот человеческий фактор именно чувствуется отдача людей и то, что вещи сделаны с любовью. Потом люди, когда носят, у нас постоянная покупательница, они говорят, мы просто себя очень комфортно в них чувствуем. И вот эта вот львиная натура, я так думаю, берет свое. Алин, а власно от какого вы свидетья, когда вы бачите что идёт женка, или девчина в одезе вашей марки, вашей торговой марки? Хороший вопрос. А вы знаете перв, перв, первое время, например, я еду в метро Киев город большой и казалось бы у нас не такие большие объемы продаж, но когда я еду в метро и рядом со мной сидит женщина и именно в нашем изделии мне просто так хочется узнать где она купила и когда и довольна ли она вот и я вижу что эта вещь например была у нас в коллекции два или три года назад, и она в ней до сих пор ходит и действительно носит с удовольствием, это, конечно, очень приятно. Ну мы вопервых во-первых мы все сами ходим именно в своих изделиях, носим их с удовольствием это и дополнительная реклама. и когда постоянно делают комплименты и спрашивают О а где вы купили, а что это за торговая марка, вошт вы одеты, то конечно тут уже с гордостью начинаешь говорить, что это наше собственное производство. А кто властная надей от музок Мо сказать Да вот центр управления полетом у нас это конечно мама. То есть это старший лев. она заведует всем, то есть я не знаю, как ей приходят, и совместно идет наработка, какие-то модели, какие-то идеи, где-то что-то придумала, что-то там во сне приснилось, увидела. Ну, соответственно, отслеживаются современные тенденции. То есть какая цветовая гамма будет популярна, модна в этом году, например, какая длина юбок, какая форма плеч на пиджаке, это все учитывается, и как-то вот симбиозом таким все совместно вырисовываются общие модели, то есть, но одна голова хорошо, а две лучше а все-таки, да. Про что Вы с чем Хотелось бы, конечно, открыть именно сеть магазинов по Украине. Хотелось бы, чтобы очень узнаваемая была торговая марка, хотя, в принципе, у нас постоянный круг клиенток и покупателей. Бонусная система карточек разработана и регулярные у нас продажи идут. Ну, хотелось бы просто выйти, может быть, на экспорт. Например, у нас есть запросы из Беларуси, из России. То есть хотелось бы открыть именно линию торговлю на экспорт идти. Ну и потом наши украинские женочки э, любят одеваться, и, соответственно, Украина страна у нас не маленькая, поэтому территория большая, поэтому в других городах есть наши представительства. Вот, ну, есть к чему стремиться. А що ви собі можете дозволити, маючи власну справу, і чого не можете собі дозволити знову ж таки і за те, що маєте власну справу? А от чого я не можу дозволити, так це розслабитися. То есть расслабляться нельзя ни на минуту, потому что нужно отслеживать новые тенденции, потому что а, управление, контроль, мониторинг, это все идет на мне. То есть это постоянные звонки, вплоть до того, что я в 12 ночи могу еще какие-то отгружать поставки. Это постоянно идет переписка. То есть у меня нет рабочего дня именно с 9 до 6-5 дней в неделю. То есть я не могу на данный момент, а, поскольку мы только недавно работаем, я не могу себе позволить просто на две недели уехать в отпуск и отключить мобильный телефон, это естественно, а, но могу себе позволить какая-то появилась свобода. Во-первых, внутренняя свобода, потому что работаешь сама на себя, нету ни начальника, вот, и я не могу сказать, что есть подчиненные, то есть мы все работаем как одна семья, вот, но могу себе, конечно, позволить опять же очень богатый гардероб, 100%. ассортимент. Да, поэтому нужно менять, конечно, шкафку и увеличивать дома. Аліно, як часто ви вдягаєте сукні і чи ходите на роботу можна так повсякденному житті в сукнях, чи більше надаєте перевагу там рубашкам, костюмам і так далі? Вы знаете, в платьях хожу часто. Во-первых, потому что это очень женственно, ну вот в данном случае, например. Идентично, да? Идентично. Точно такая же ткань, точно та же модель. То есть абсолютно. Во-первых, это личная дополнительная реклама. Во-вторых, это удобно, комфортно, в подтверждение того, как вещи в носке. Uh -huh. вот. И да, в платьях хожу регулярно. Вот, например, еще один образец идет коктейльное бархатное платье, причем что часто можно сочетать например наши рубашки или блузы и одевать например под платье или под сарафаны. В данном случае это образец идет атласная рубашка, цвета шампань с жабом, с крупным очень часто популярно спрашивают покупательницы с длинным рукавом, которая одета под классический бархатный сарафан. Платье сарафан и э, смотрит, смотрится очень интересно э, и нарядно. Алін, а що ви? От є моделі, які ну, в кожній колекції, мені здається, у кожного дизайнера і в кожної, в кожної торгової марки є моделі, які просто ну, не носяться, ну, не такі носибельні, як би хотілося. Що робите тоді з тими моделями, якщо вони за сезон все-таки не пройшли і люди їх не купили? Що, що ви з ними робите? Ви знаєте, як ні странно, але большого объема такой продукции нету объясню почему потому что а, мама с, с очень умом таким большим подходит к этому делу то есть мы выпускаем например пробную какую-то единицу одну модель uh -huh. смотрим спрос смотрим популярна она или нет если на ней к ней интерес и если действительно начинается ажиотаж по поводу какой-то очень красивой интересной блузочки мы запускаем это в массовое производство вот поэтому не могу сказать что у нас есть большие остатки то есть ткани уходят под ноль то есть иногда даже просят, дайте, мы говорим, извините, но, к сожалению, материал закончился, потому что мы не закупаем ткани в больших количествах. Поэтому у нас очень широкий ассортимент, отшили, продали, новое, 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 следующее. Поэтому регулярно у нас вот еженедельно идет обновление, добавляются какие-то новые модельки интересные. И за счет этого, конечно постоянные покупательницы, мы постоянно им подогреваем интерес к нашей продукции, они регулярно заходят, говорят, что у вас новенького, это у меня есть, это у меня есть, дайте что-то еще. То есть я не могу сказать, что у нас большое количество продукции на остатки нереализованного, вот, потому что мы нищем в больших количествах, и, соответственно, серии уходят очень быстро потому что размерная сетка у нас именно для наших украинских женщин, то есть от мало до батальных больших размеров, 58-60 размера, и каждая может для себя подобрать. Даже если это блуза, например, с прошлого сезона, но она ей подходит по размеру, что очень трудно, например, крупным, да, пышным женщинам найти, то она, конечно, с удовольствием ее купит, несмотря ни на что. В чем трудности э, властного бизнеса в Украине? Чи важко вести в нас Бизнес ну, в, вопрос очень актуальный, поэтому, потому что в свете нового правительства, законодательства и э, каких-то непонятных нету объяснений от, например, налоговый кодекс. То есть, что касается документации именно официальных бумаг, то здесь, конечно трудности есть из-за того, что нет четкого понимания, как работать, какие отчеты, как зарегистрировать интернет-магазин, как, и какие документы, отчетность. Вот в этом плане, конечно, да. И плюс еще мы работаем с импортными тканями. К сожалению, в нашей стране украинских тканей именно нашего производства отечественного нету конечно если бы были э, ткани производимые на Украине соответственно себестоимость продукции была бы дешевле и естественно розничные цены были на порядок ниже поскольку это идет импорт мы закупаем ткани это например Турция Китай Корея э, например мама лично сама закупает ткани в Китае и в Индии это шелк москраб шифон то есть абсолютно натуральные хлопок то вот по тканям, конечно, есть загвоздка. Например, лен белорусский мы закупаем. Вот новая коллекция будет в этом году летом. Mm -hmm. вот, вот с этим связаны трудности. Ну, а дальше мы уже сами по поводу качества продукции, разработки моделей, тут уже мы сами своими силами боремся. А что, Лен будет популярным летом? Вы знаете, да. Причем пастельные тона, именно приглушенные угу. пастельные тона, Лен и интересная коллекция будут как и молодежные модели, так и женские и деловые костюмы, и интересные сарафанчики. Ткани у нас уже готовы закуплены, уже разработаны пробные именно модели из коллекции. Угу. И мы вот буквально на днях в течение, наверное, двух недель будем массово серийно выпускать, и появится именно новая коллекция в наших магазинах. Льон йде білоруський аліно. Як ви компонуєте свій час? І як часто вам вдається відпочивати, і який більше відпочинок любите? Вы знаете, я вообще очень такой энергичный человек и оптимист по жизни. И все говорят, что если я не бегаю, у меня не звонит три телефона одновременно, то у меня наступает апатия и, и, полное, и полное спокойствие. Но я себя некомфортно чувствую, если у меня нет именно вот этого движения, именно драйва, там, можно сказать, беготни какие-то проблемы, заботы, хлопоты. То есть, ну, теку текущие дела. Вот. Но иногда, как говорится, батарейка садится, и нужно просто вот в сутки подзарядиться. двое подзарядиться. Вот. В этом мне помогает, конечно, и любимый человек, и, опять же, моя свинка, которая меня радует. Радует. То есть, я могу выйти просто на природу с ней, выйти прогуляться по городу. И это будет куча позитива. Ну, и, естественно, это я регулярно, это семейные вечера именно к родителям. То есть, я езжу к ним в Сумы, в гости. И там вот мы подпитываем Как бы мы, мама, папа, ми як два льва, друг друга подпитываем, конечно. Ну звісно. Там же рождаються нові ідеї, якісь плани на будущее по роботі. Знову ж таки, робота. Да. Ну, ви так багато говорите про свою домашню тварину. А чому власне свинка? Чому ви не завели ні котика, ні собачку? там, А чому власне свинка? Ой, я их просто обожаю, это безобидные существа, очень добродушные. Ну, знаете, как говорят, вот кошки смотрят на людей сверху вниз, собаки на людей смотрят снизу вверх, и только свиньи нам равны. Вот, то есть. Но ну, это просто очень забавная хрюшка-зверюшка, причем она очень умная, она и холодильник открывает, и копытцы дает. И вы знаете, когда приходишь вот после такого рабочего дня, вот это о, Киев, это пробки, какие-то трудности, какие-то проблемы постоянные, в, в любом случае это каждый день бывает, и ты приходишь, и оно тебя ждет, и потом кушает, и громко чавкает, и там могла что-то там разорвать, шкафы открыть, тем не менее, как бы ругать ее никак не получается, потому что это, ну, просто очень милое создание, это вот этот пятачок. Алина, что наибольше это в людях? Верность, преданность, ответственность, ну, и, естественно, доброта. Может быть, просто потому что я к людям отношусь с открытой душой, искренне. Вот, и то, конечно, неприятно, когда плюют в душу. Ну, это жизнь, ничего с этим не поделаешь. Вот, а искренность, наверное какая-то открытость или добродушие. То есть, в принципе, это, это нужно как в работе, так и в личной жизни, я считаю. А чья сейчас такая прощевушка дает? Да, в общем-то, нет. То есть э, в своей жизни, что было, то было. Это жизнь целевика, как говорится. Вот, э, нет, ни о чем. Жалею, наверное, о, о том, что не начала заниматься этим раньше. Как часто у нас ты Довольно таки часто. Во-первых, приходится по статусу, по должности. Вот, э, ну и, во-вторых, э, уверенность в себе это придает. Алина, я вам благодарю за нашу разговор и бажаю, чтобы все ваши планы и мечты втілилися в ближайшее время. Спасибо большое. Взаимно и вам. Удачи в вашей передаче. На сегодня это все. Будьте с нами, традиционно, что о 20 на украинском бизнес-канале. До встречи!